За последние двое суток доставлено 12 человек, почти все тяжелые. 8 человек прошло через отделение реанимации. Это все минозрывные ранения, которые ломают кости. Это ранения в грудь, живот. Четверо из раненых прошли через операционные. Пока тяжелыми остаются еще двое, всем остальным. Помощь оказана в полном, воде. Новгородка, Водяное, опытная. Ну вот, вот такая география Донецкой области. Полковник, который попал под минометный обстрел в районе Новгородки, замкомбата, который прослужил в пограничных войсках. Жена у него, кстати, тоже прапорщик-пограничник, он сам с НИКО, родом, пал под минометные обстрелы из такого миномета легендарного, ее называют «Василек», который, по сути, не оставил шанса ни ему, ни его друзьям. Все они в тяжелейшем состоянии, нуждались в оказании медицинской помощи. А жизнь ему спас простой военный фельдшер, который вовремя сделал повязку, остановил кровотечение и уже с перитонитом, уже с начинающим разложением кишечника он поступил в больницу Мещикова, где срочно ночью наши врачи-хирурги сделали операцию по спасению жизни. Он сейчас сознание прооперирован, супруга, дети приехали, все рядом с ним. И очень хочется, чтобы он выжил. При таких ранениях, когда поздняя доставка, выживает мало. И я считаю, что именно наши военные федшера, военные врачи делают все возможное сегодня, чтобы при такой жаре, когда 40 и больше, раненые выживали. Это тоже очень большой труд.